Я сколько угодно станцую и спляшу, сколько угодно. Тара-та-тара-тара-та-та. Есть такие спектакли, когда, например, вот мы уже их долго не играли, а потом вдруг говорят: восстанавливаем такой-то спектакль. А потом куклу в руки берешь, а она тебя не слушает, она не хочет с тобой работать. Ты начинаешь, вот знаете, вот заглядываешь ей в глаза, как будто как будто в самую ее душу, и начинаешь ее упрашивать: ну, пожалуйста, ну давай, ну так получилось. Вот извиняешься перед ней. Актеры, кукольники, они все вот это свое состояние, все вот это недовольство или, например, вот тревогу, все вот это передают через органику своего голоса, передают через свой голос, через куклу, потом только доносят зрителю. Например, вот этот вот мышонок, когда ему плохо, он может сделать вот так: ой, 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 ой. Тогда нужно не только успеть поменять голос, но также и поменять характер одного героя от другого. Например, одного он работает злодея, а другой положительный. Естественно, у злодея может быть уже и голос такой меняется, и вот походка вот такая вот становится. А положительный герой, он весь положительный, он хороший, он должен быть положительным героем. Это вот тростевая кукла. Тут вот заданы нам одна только функция, работает вот у нее глазки, видите как. А есть, когда у куклы, например, должен работать ротик, а еще есть у нас одна кукла, сплетница, у нее работает ушко. А мне кажется почему-то, что это активистка какая-нибудь. Вот в кишлаках есть же активистки женщины. Смотрите, видите, она вся такая, вот даже волосы свои подняла. Активистка, вот она пошла на партсобрание.